Всем привет! Стиральная машинка Зануси скачет на отжиме. Причину нашли. Вот. Родные амортизаторы у нас износились от слова совсем. Вот так вот развалились. Сейчас устанавливаем новые амортизаторы. На этом, я думаю, проблема будет решена. Машине очень много лет, больше 10. Но вот она, настоящее европейское качество, европейская сборка. Все работает. Вот за все время у этой машины всего лишь второй ремонт. Ну и то все такие поломки временные. Со временем просто уже, конечно, детали не выдерживают. Ну, меняем на новый. Машинка продолжает работать еще, не знаю, лет 5-6 точно, мне кажется, прослужит.